хотел вас познакомить с уникальным изделием, которое называется «Сон без храпа». Это вот такая магнитная клипса. Это разработка аэрокосмического агентства НАСА, Соединенные Штаты Америки. Данная клипса уникальна тем, что она первая магнитная. Здесь используется два редкоземельных магнита силой 800 гаусса. Благодаря этому достигается двойной эффект. Первое – это улучшение дыхания во время сна человека. И второе – улучшение микроциркуляции крови в области мягкого неба, которая получает тонус и перестает западать. Эта клипса, она вот такого небольшого размера, она в виде подковки. Есть два магнитика и одевается человеку на перегородку носа. Вот таким образом. 2-3 минуты человек, даже который не храпит, уже ощущает, что ему легче дышать. Это 50%, из-за чего бывает у людей храп, он исчезает. Второй момент, когда мы одеваем такую клипсу, человек во время сна лучше себя чувствует, дышит хорошо и постепенно храп исчезает. Самый быстрый результат был это 1 день, когда человек получил быстрый результат и избавился от храпа. Кроме храпа, данная клипса, она предназначена для всех людей, у кого есть нарушение дыхания, либо нарушение функции носоглотки. Это различные заболевания, это насморк, риниты, синуситы. Можно ее использовать для детей, начиная от 2 лет при аденоидах. В частности, у нас была одна клиентка, которой дочка страдала аденоидами. Когда ребенок дышит открытым ртом практически, через 10 дней ребенок стал дышать собственным носом. Эта клипса очень удобна, надежна, безопасна и эффективна. Практически не имеет противопоказаний. Любой человек может ее использовать где угодно. В самолете, в поезде, в электричке, в машине. Ее очень удобно носить, она не мешает. Но вот когда вы ее уже использовали, вытаскиваете из носика и храните в упаковке. Что еще можно сказать про эту клипсу? Она бессрочного действия, друзья мои. За 100 лет магниты теряют всего 1% своей силы. А этот силикон экологически чистый абсолютно. Поэтому данная клипса не переносит никакой химии. Если есть проблемы с носоглоткой, если есть необходимость для вас использовать какие-то лекарства, масла, эфирные и так далее, то данная клипса вместо лекарств, вместо масел, вместо спреев. Но если вы что-то используете, то через 2-3 часа только одевайте клипсу, потому что от химических ингредиентов она может разрушиться, что нам не нужно, правильно? Поэтому данная клипса – это уникальное изделие, которое помогает людям избавиться от храпа, улучшить состояние дыхания, улучшить состояние бронхов, легочной системы и даже улучшает сон. Перед сном за полчаса вы ее одеваете, смотрите телевизор, отдыхаете, и у вас появляется легкое нега расслабление, и вы чувствуете себя великолепно. Магнитная клипса «Сон без храпа»